You'll see a plastic spoon. That should be burned. So tell them not to light the fire until the end of liturgy so you can burn it all at once. Because if you just throw it in there, it might not get burnt for a week or two. So just keep an eye on that. There's only half the wine left, so consume it, clean it, and then pour in new wine. And if you can remind me, I need to add in a few more of the reserve gifts. So I have enough. I have enough now, but I don't like to run low. Okay, can you put this out in the church? Thank you.
And for our Lord, the very most reverend Metropolitan Hilarion, first Hierarch of the Russian Church abroad, for the venerable priesthood, the diaconate in Christ, for all the clergy and the people, let us pray to the Lord. For this land, its authorities and armed forces, and for the God-preserved Russian land and its Orthodox people, both in the homeland and in the diaspora, and for their salvation, let us pray to the Lord. From enemies, visible and invisible, and confirm in us oneness of mind, brotherly love, and piety, let us pray to the Lord. For this city, for every city and country, and for the faithful who dwell therein, let us pray to the Lord. For seasonable weather, abundance of the fruits of the earth, and for peaceful times, let us pray to the Lord. Travelers by sea, land, and air, for the sick, the suffering, the imprisoned, and for their salvation, let us pray to the Lord. That he may be delivered from all tribulation, wrath, and necessity, let us pray to the Lord. Help us, save us, have mercy on us, and keep us, O God, by thy grace. Remembrance our most holy, most pure, most blessed and glorious Lady, Theotokos and ever Virgin Mary, with all the saints, let us commit ourselves and one another and all our life unto Christ our God. Unto thee is due all glory, honor, and worship, to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, now and ever, and unto the ages of ages. Thank you.
Paki paki meram gospodu bom volim sya. Помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатью. Господи, помилуй. Господи, помилуй, пречистую, преблагословенную, славную, блажичу нашу Богородицу и пресвятую Марию, со всеми святыми помянусь, сами себе и друг друга, и весь живот наш, Христу Богу, предади. Твоя держава Твоей есть Царствие, сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и пресни на веки веков. Thank you.
not yet revealed for you. Yeah.
Lord,
Исполни вечерней молитву нашу, Господи. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твою благодатью. Совершенно святомирно безгрешного Господа просим. Ангела верный, верный наставник, хранитель души телес нашего Господа просим. Прощение, оставление грехов и прегрешений нашего Господа просим. Добрый и полезный душам нашими мира, мирами у Господа просим. Прочее время живота нашего в мире и покаяние скончать у Господа просим. Христианские кончины живота нашего безболезненно, непостыдно, мирно и добро ответа на страшном судище Христове просим. Благословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувшие сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Яко благителек любит Бог есть, весь слава посылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне преснимы век веков. Благословенные препрославлены Отца и Сына и Святого Духа, ныне пресни во веки веков.
Царстве и силы и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне присни во веки веку. Если ты не против, то загнева твоего, не с мира в костях, поехать и загнева.
яко беззаконие мое превоздоше право мое, и на то время тяжкое тяготеше на мне, воспердеше и сонкише рану моя на лица безумия моего, пострадав и сляхуся до конца весь день святых городах, яко лапля моя на полночное поручание, и не сисление в плоти моей, озлоблен трех и смири силы зрела, как это воздыхание сердца моего, Господи, перед тобой все желание мое, воздыхание мое, тебе не утаися, сердце мое смятись, оставь мне силу мои, светлую мою, твой не со мной, друзья мои, и истине мое прямо мне приближаще и страша, и ближний мое удалече не страша, и нужда ищущий душу мою, и исчезая мне глагол, уявляется тебе на весь день получавшуюся, а же я как Бог не слышу, я понял, я отвязаю уст твоих, и вы, как человек, не слышу, не имею уста твоего увлечения. Я бы надел успею повах, ты услышь меня, Господи Боже мой, я коллег, так и порадуются мне гвозди мои, мне готов движется нога мои, намерение величавшая, я раз на раны готов, и болезнь моя передо мной и скрыну, я как беззаконие мое развещу, и попекуся в ресе мое, прозвижу мои живуты, притищи, пачем не уморощи, ненавидящие не без правды, устающие не злая, вот благая рода браку, мне занято дать благословению, не оставь меня, Господи Боже мой, не вступит во мне, во мне в помощь мою, Господи, спасение моего, не оставь меня, Господи Боже мой, не вступит во мне, во мне в помощь мою, Господи, спасение моего, Боже, Боже мой, тебе утреннего жада, тебе душа моя подножна, земли пусть не проходники сбродни, так и слизи, и силу твою, и славу твою, якою лучше милость твою, паче животу с ним и похвалять тебя, так и благословлю тебя в животе моем, от имени твоему держу руцы мою, яко духа и масти да исполнится душа моя, устам радость восхвалять тебя, уста моя, аще поминах тебя на постели мои, на утренних поучаствия тебя, яко был и помощник мой, кровь крылу твою возрадуйся, прилепи душа моя по тебе, меже прияти, твоя, стижа всю и скажи душу мою гнить, преисподней земли, предаться в руки оружия честной собой буду. Царь же возвеселится в гости, похвалится кляни сей, как закорпишь и уста глаголище неправедное. На утренних поучаствия тебя, как был если помощник мой, и в кровь его твою возрадуйся. Прилепи душа моя по тебе, мне же преисница твоя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне пристань во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Thank you.
Eternally upon that day, appearing his righteousness and fine sons and sons upon that day, keeping his destiny, remembering his companions who do them, the Lord he has had by burial, the greatest turning he has been to live with them. Bless the Lord, all you who most mighty in the strength, be not from his word, he be the voice of his words. Bless the Lord, all his hosts, his ministers that do his will. Bless the Lord, all his works, his name, and his wisdom, his dominion. Bless the Lord, all my soul, and every place where he will be dominion. Bless the Lord, all my soul. O Lord, he has not buried his appeals and must be petitioned. Naturally, if I come to a deep deep letter of righteousness, let the dying of judgment be my servant, for in that side of the mention that will address me to pray. For the enemy had persecuted my soul, he had humbled my knee with God and my courage. He had said to God, with those who are people all day, and I said, I will be the deepest upon you. Would it be the men who are struggling like never to be able? I had a day of all that works I can punish in the diminished man. I stretched up with my hands and feed my soul, there is a bread of the water man. Give me, O Lord, my spirit, have been my way. From what I may hear from you, who is that you have been, my Lord, God, and the King. All I can do to be that precious and punished in that land of the world. All I can do to be that Lord, that I shall walk. From the field, I shall defend my soul. Rest me from my enemy, the Lord, and the air, and the earth, and the refuge. Peace be to you, thy world. There, I will be my God, the best good of the shall be to the man of righteousness. For thy name's sake, O Lord, shall have mercy on me. In thy righteousness shall I bring my soul over to affliction. And in mercy shall I have the gift of my enemies. And I shall cut off all that they have to press on their asses, that I am thy servant. Mark unto me, O Lord, thy righteousness, and give me thy judgment with thy servant. Mark unto me, O Lord, thy righteousness, and give me thy judgment with thy servant. Thy blessed gift shall be to the man of uprightness. Lord, the Father, and the Son, and the Holy Spirit, O God, and the Lord, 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 and Вышний мир и спасение душ наши, Господу, помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостествии Божьей Церкви и соединении всех, Господу, помолимся. Господи, помилуй. О святим храме, всеми с верою, благоведением и страхом Божьим, ходящих вонь, Господу, помолимся. О великом Господине, Отце нашему святейшем, Патриархе Кирилле, Господине нашим высокопреосвященшим, митрополите Иларионе, первой раше Русско-Сербежной Церкви, честнее пресвитерство во Христе диаконстве, всем притче людях, Господу помолимся. О стране, всей властях и воинце, все верую, благочестием живущим в ней, богохранимой стране российской, православной людях я, в Отечестве России несущих я, спасенних, Господу помолимся. Избавите люди свои от видимых и невидимых в наши утвердите единомыслие, братолюбие и благочестие. Господу помолимся. Огради всем всяком граде стране, верой живущих в ней, Господу помолимся. О благорастворение воздухово, изобилие плодов земных и временных мирных, Господу помолимся. О плавающих, путешествующих, недоугающих, стражущих, плененных и о спасениях, Господу помолимся. О, избавитесь нам от всякой скорбы, гнева и нужды, Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твою благодатью. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присни во веки веку. Вас первый Бог Господи, веси нам благословенный Ты во имя Господи, исповедь Господи, яко благи, яко век милости Его. Господи,
compassed me, and by the name of the Lord I warded them all. The same as we came in the head of the corridor. This the Lord's doing, and it is marvelous in our eyes. Thank you.
Again and again in peace, let us pray to the Lord. Help us, save us, have mercy on us, and keep us, O God, by thy grace. Calling to remembrance our most holy, most pure, most blessed and glorious Lady, Theotokos and ever Virgin Mary, with all the saints, let us commit ourselves and one another and all our life unto Christ our God. For thine is the dominion, and thine is the kingdom, and the power and the glory of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, now and ever, and unto the ages of ages. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Lord, have mercy.
упесивен петли фанамеритян, изнец, и на фанаил, и бе, покарин, горьиски, и сына заведа, и на учеников, и гуфа, удойный сын, петер, и дуры, и лови, когда ложим в единую с тобою, и зидоши жрали, все души, а мне покарабили, Thank you.
Господине, Твой милости и чистотами, возвысь его крестьян православный, и не спасы на милости та богатые. Молитвися, Пречистая Владыча наша, Богородица, и Пресвятая Дева Марии, сила и чиста уже отряжного креста, Престарца чистых и бесных сил бесплодных, Христа стал кругом детей, чьи крестители Иоанна, святых славных и всех вальных апостолов, чистых отец наших, и вселенцы великих учителей, святителей, Василия Великого Григория Богослова и Златоустого, и чистых отца нашего Николая Архиепископа Великого Источного Творца, святых градоапостолов Ифония Кирилла Чистый Славянский, стал благоверный Господь Великого князь Владимир, святый равнопостный, блаженный княги российские Ольги, святый равнопостный Нины, просветительницы Грузии, и святые правды царицы Тамары, святых отец наш, российского Творца, Михаила Петра Алексеева, Филиппа Армагена, Мухария, Дмитрия Митрофана, Тихона Феодосия, Петерии, Мэри, Кетти, Иоанна, Иосафа, Иоанна и святитель Савы, Севка, Стысочина, Мучка, Исповедников, Тихона, Патриарха, Московского, Владимира Киевского, Ленина, Иосифа, Петрадских, Петра, Крутицкого, Кирилла Казанского, Матвея, Ярославского, Никопемского, Ермагенца, Польского, Василия Книщенского, Януфрина, Исповедского, Пресвятие Иоанна, Ивана Петра, Философа, Макария, Георгия, все сочины мучки, новые исповедники, церкви российские, святые славы победных мучков, стал славенником мучков, победоносцы, святого Георгия, и великомучка, и целители Панчелевский, святые великомучцы, варварстые, главенных российских князей, и страстотерцы Бориса Глеба и Игоря, и святых главенных страстотерцы, царство мучка, царя мучка, Николая, царица мучица Александры, Царевича мучка Алексей, царя мучец, Ольги, Татьяна, Мария, Анастасия, святых преподобных мучениц, княги Елизаветы, и Варвары, всех новомучек российских, преподобный Болгарский отец наш, Антоний Федосий, Кирпичевский, сын Игумен Радовича, сын Игумен Саровского, и мы будем же Бог Почаев, что святой правильный мечтал, что святой блаженный Ксений Петербургский, святой блаженный Матрон Московский, преподобный Болгарский отец наш, Герман Алясов, Алясов, Попейс, Кличковский, Баба Харьев, Розик, Бочу, Стас, Мотиски, преподобного Сила Мавмонского, святый Кинокетик, Правин Московский, Игнатий Кавказский, Черноморского, Фефана Вышку, Затворника, Николая Японского, Яна Шанхайского, Сан-Франциского, Чудотворца, Йоны Ганкауского и Манчурского, Чудотворца, и Стык Отец Наших, Стык Мучка, Трофина, Федора и Прощик, Три на десяти мучников, Священномучка, Полинария, из Паровецкого, преподобной Анны Невкадийские, Новосвященномучка Михаила Пресвителя, Мучка Андрея, преподобного Иоанна Бога, Казелита, Стоправного воина Федора, и живо всех смоленских святых, и же памятные совершают святых и праведных Бога Отец, и Акима, и Анны, и всех святых, Волим Тебя, Богу милостивый Господи, услыши нас, грешных, молящихся Тебе, и помилуй нас. Thank you.
God, my sins, I lay on them, but my eyes in him, but fall down before thy
Thank you.
Pascha Milum Gospodu Pomolum Salam. Zastupi spasi pomiluj sakrani nas, Bože Tvojeju blagodatiju. Prezvijeluju, prečistuju, preblagoslaveniju, slavniju, padišu našu Bogorodicu I prizim devom griju, so svijeme I svijeteme pomenu se, same sebe I drug druga, I veši Bog naš, Kristu Bogom prededi. Give the Lord.
Отец Света, в песне возвеличи. Thank you.
и миром Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твою благодатью. Пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предади. Thank you.
Тебе, показавшему нам свет. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Успешной митрополитии Ларионе, первый раз в Русцервежной церкви и все его Христе братья наши. Все властях и воинцам, все веру и благочестия живущих, где Бог хранимый в стране российских, православных людях я, в Отечестве России несущих я, спасений и о всякой крестьянской стране. Видимых и невидимых нашего ты дети, единомыслие, братолюбие и благочестие. Еще молимся о блаженных и преснопамятных создателей, стал храма сия всех прежних почивших, отцах и братьях, здесь лежащих и повсюду православных. Здравия, спасения, посещения, прощения, оставления грехов рабов Божьих, прихожен стал храма сего. Еще молимся о полносящих, добродеющих, во святем и честнем храме, всем труждающихся, поющих и предстоящих людям, ожидающих у тебя великой и богатые милости. Милостив человек любит Бог еси, тебе славу посылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присни во веки веков. Let us complete our morning prayer unto the Lord. Help us, save us, have mercy on us, and keep us, O God, by thy grace. That the whole day may be perfect, holy, peaceful, and sinless, and let us ask of the Lord. A faithful guide, a guardian of our souls and bodies, and let us ask of the Lord. Pardon and permission of our sins and offenses, and let us ask of the Lord. Things good and profitable for our souls and peace from the world, and let us ask of the Lord. That we may complete the remaining time of our life in peace and repentance, and let us ask of the Lord. And ending to our life, aimless, blameless, and peaceful, and a good defense before the dread judgment seat of Christ, let us ask. Calling to remembrance our most holy, most pure, most blessed, and glorious Lady, Theotokos, and ever Virgin Mary, with all the saints, let us commit ourselves and one another and all our life unto Christ our God. Thou, the God of mercy, compassion, and love for mankind, and unto thee we send up glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, now and ever, and unto the ages of ages. Amen. Peace be unto us. Let us bow our heads unto the Lord. For thine it is, show mercy and to save us, O our God, and unto thee do we send up glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, now and ever, and unto the ages of ages. Бог наш, молить причисти своей или матери, честного славного пророка, Петерчика, Крестицы, Иоанна, святых славы, святых маленьких апостолов, мучи, Трофима, Феодора и прочих, 13 мученики, мученица Аполлинария, епископа Равинского, преподобной Анны Левкадийская, св.
Преосвященного мученика Михаила, Пресвителя и мученика Андрея, преподобный Иоанновка, Азевита, праведного воина Федора и всех смоленских святых, и святых, и праведных Бога, Дети Иокима и Иоанна, и всех святых, помилуй ты спасти от нас, яко благи человека любец. Thank you.
четверны и блаксыны, посетили все твои ныне и помилыны. Христе, святи истинно, просвещая и освещая всякого человека, грядущего в мир, да знаемся на нас свет лица Твоего, да не мудрым свет неприступный, и справи стопы наших делами заповедей Твоих, молитв причисти Твоей Матери всех Твоих святых. Аминь. Тебе, Христе Боже, бывание наше, слава Тебе! For he is good and loveth mankind.